привет, меня зовут Алан. Сегодня мы снимаем видео. У меня ролики так не выходили, знаете почему? Потому что я громко кашляла, и я не хотел, чтобы вы слышали мой кашель. И, возможно, сегодня выйдет ролик, возможно, не выйдет. Ну, это все пока что я хотел сказать. Из-за того, что я кашляю, из-за этого я ролики не могу выпустить, потому что я буду говорить, и у меня будет кашель все прерывать. И вы не сможете понять, что я досказал, и у меня память еще та. Я не очень помню, что я договорил, что я не договорил. Ну, из-за этого, из-за кашля у меня ролики не выходят. Ну, может, сегодня уже выйдет, потому что я уже, в принципе, перестал уже более кашлять. Ну, это все, что я хотела вам рассказать. На этом все. Всем удачи, всем пока!